Всем привет! Всем доброе утро! Виспалась? Ну, та що утром. Оце, ви знаєте, тільки похолодало. Поднять просто невозможно. Ну, і так не хочеться вставати. Да, І ще так не холодно. хочеться вставати. Еще холодно. Я вже чайок сделала. Бутик сделала. Что с тебя такая, ты засмоктана. Это знаешь, я видела картинку. Когда ложишься спать с мокрой головой, встаешь, вот это как одуванчик. Вот это похоже и у тебя. Да, я вообще, я спала, у меня волосы вот так вот на лице. Да, ты спала, так прям, и лица не видно было, вкрылась волосами. То возьми, ну смотри, пшикалка, попшикай и расчешись, намного будет легче волосам. Вообще вот так встряхни ее. Угу. Попшикай. Да, чуть-чуть вот так волосы на бок и попшикай еще. Кстати, у Даши почему-то начали волосы не так расти, как это. Да, как раньше быстро. Ну, насколько же были длиннее, вот, то я Вообще. кончики сама уже подрезала ей. Чуть-чуть взяла, просто подрезала. У меня рука такая, ну, легенькая. Я думаю, что исправим это дело. Смотрю, скоро подстригаться еще. Не, еще не скоро. Ну, блин, реально намного короче даже, чем были. Капец. Да, тоже. Холодно на улице. Еще, а ты книги вчера собрала? Нет. Все делала, но книги не собрала. Так, не поливали ничего. Кстати, кто-то мне писал, Надя, у вас так неаккуратно висят шторы. Так вот, я показываю, что одна половина на эту сторону, вторая половина на вот эту сторону. Блин, оторвала только что. Молодец. Придется школы будешь цеплять. Я туда не долезу. Еще и вот эти карнизы такие хлипкие, что еще этот и отпадают. То там прибивали уже. И тот карниз прибивали. В общем, холодно сегодня, холодно. Мадам. Що ти мене... Ай, мені больно, мені больно. Диви. Чого ти тресся коло мене? Мені больно. Ти до мене оце тако скляба є. Ти щоб вже брала і гладила. Диви. Ну такий мазун. Ну що це за мазун? Що це за мазун такий? А? Красивесний такий мазун. Мазун, мамин, тесне. Это мне мама говорит, Надя, надо було ще одну дитину рожати, то ти, каже, собаку завела. Та ти, каже, собаку взяла. Як зіні завести, як воно таке, ну як його можна це було покинути, отакого маленького. Ну як? Все, ну, дитя моє вже висмактується в школу. Да. Ти не опоздаєш оце, ні? Іди за цю кісточку. Так, я сиджу собі тут і глискаю кісточку. Дівчинка маленька. Давай. Ти така дівчинка маленька. Я така маленька дівчинка. І сразу ж Даша смотрит на тебя, щоб это ж в школу не пропустить. Ти дома? Я її вже не випускаю, щоб вона в школу не йшла. Холодно сидіть під школою. Ти не йдеш. Ти не йдеш, Джесі, в школу, ні. Ти сьогодні вдома. Гризи одну кісточку.
Ні, дома, іди сідай. В нас, кстати, з 30-го... Ага. Ну, не вся. Педалі не чорні. З 30 числа канікули. Щасливо? Да. Ключ є? Жду. Телефон взяла? Телефон нет, ключ. Ну и наушники. Мамині, да, наушники? Ні? Угу. Але ж мама... Ну да, ці ж заряжені, мама зарядила. Угу. Но могу твои Все, взять. хорошого дня. Іди, бо я візьму, ти і так їх тягаєш. Все, хорошого дня. Давай. Хай смотрить, нікуди вона не цей. Все, люблю. Все, смоки-поки, пока. Давай. Так, Джесі дома. Нет. Джесі, ти дома. Виходь ці двері. Держи ее. Джесічка, ні. Ні, Джесі, ні. Ні. Ти дома. Все, закрила. Давай, люблю. Ти дома. Дома. Нет, нікуди ти не йдеш. Зараз почнеться істерика в собаки. Пішла Даша в школу. Так, дома. Даже не возмущайся. Ти чуєш мене? Школярка. Бачила таку школярку? Джесі. Ти дома. Тихо. Нет, не починай. Даша в школу. Джесі дома. Охранять. Що це таке? Собаки в школу не ходять. Джесюль, собаки в школу не ходять. Ти чуєш мене чи ні? Не треба тут лиськатися. Не треба. Собаки в школу не ходять. Я знаю, що ти дуже розумна. Ну, розумна, ну страшне. Ні. Все, дома. Сідай, воно гризи свою кісточку. І не возмущайся. Це вона ще не розговорює. Це не буває, вона взагалі починає прямо як чуть ли не слова проговорювати. Джейсі. Ти дома. Бантики в школу не йдуть. Похолодало. Ну то було тепло, ти ходила. Ні, все, сідай, ну сиди. Отуда. Лучше кісточку. Це таке починається за Дашою, да? Даша тільки ходить. Ладно, кісточка в зубах. Джесси, тихо. Все. Всем привет. Всем привет. Вернулась Дашулька со школы и чудить тут. Прибирає Даню. Принцесса. Робить із собаки принцесу. Да. Ти б уже робила з нього, ну, принца. Нет. Що це за принцеса? Данюш. Или ты неправильно ему надела? Нічого, нормально все в нього тобі? Нет, ты неправильно надела. Не тут надевается, а вот тут. Сначала. Ой, Даша. Надо ему прилить. Подожди. Ой. Сейчас, подожди. Туго идет дело. Сейчас собаки не снимут. Воно на нього мале. У нас тут топиться камін. Давай, Таня. Я розтопила. Кстати, попробовали с Дашей, когда приехали из села первый раз. Мы ж в тот день топили, да? В тот же день. Да, прям. Это было воскресенье. Первый раз попробовали растопить камин в тот день, вот это как с села приехали. Давай. Я вообще не понимаю, почему я его раньше не растапливала. Вообще без понятия. Ну, очень классно. Никакого дыма, ничего. Ну, Молодец. и в комнате очень даже хорошо тепло, я бы сказала. Так, а что ты ему як платье, что ты робишь? Я ему платье по-настоящему надеваю. Давай. Ой, прости за хвост. Это же там хвост. Так что очень даже неплохо. Так, Даша, что за уже раскидано? Твои талмуты. Очень даже хорошо топится. Не дымит, Всё, нигде да. ничего вообще. Сейчас Абсолютно. ты точно будешь принцессой. Сейчас, подожди. Опа. Принцесса. О, смотри, натягивается. Так. Принцеса на горошині, да? Чи на горошині, як правильніше сказати? Да, нравится. Будем крутиться. Кстати, у меня это
Что ты не? Телевизор. Ты же Жень. Получается, вот здесь вот полоска вот так через весь экран Мам, смотри. лопнул. Хвостик есть. О боже, доця. Падай. О, смотри, Рил, как принцесса. Смотри. Пока я... Сейчас. Ну разве не красота? Так красота, красота. Смотри. На фотографии. Я вже вас нафотографувала. Какая принцесса. Та він же хлопчик. Алло, он мальчик. Вже нафоткала. Класс. Данечка, Зайкин. Ладно. А йому розби внимание лиш би було, да? Казі, обнімайте мене, цілуйте, вдівайте, любіть. Що мені це казі надо, да? Не падай. Ну куди без Дані? Ну от куди без Дані? Да, Даня? Каже, куди без мене? Ну куди тут без мене? Без самого красивого на світі собаки. Ну куди тут без мене? Я ж помощник. Так тріщить в каміні, да? Прикольно. Скажи, Дашка, тепло, так те? Прям вообще клас. Хоть Даня встану и все. Хоч тебе Даня Даша нарисує. Та кажи, що робить, то робить. Тільки в печку не клади, да? В камін не сунь. Даша, ну з вас прямо як картину малюють, ти чуєш? Прямо. І тут Даня такий. О, ну спить, засинає, сидить. Пригрівся, спинку гріє. Тепленько йому. Зьобко тепло, так красиво, да? Без слов. Що ви хочете сказати своє оправдання? Ну, буду колонку паять. Вот это работает, Да. а вот это не работает. Да. Будет работать. Да? Я знаю, в чем дело. У меня вот схема даже есть. Угу. Как колонка располагается. Чуєш, а може ще розетку там зробиш? Зробиш на кухні? Ми універсальні дівчонки, я вам говорю. Ну, Даша все уже набьет мастерство, руку набьет паять. Я розетку пойду справлю. Костя посмотрел видео, говорит, Надя, ну давай, говорит, подключаешь там все, говорит, я тебе объясню, что сделать, говорит, я выберу там время на видео, говорит, сделаешь розетку, блин, ну, це знаєш, і смішно, і блін, грустно. і грустно, да, і не смішно, аж плакать хочеться, чесно. Ой, блін. Хрупе, да? Це взагалі. Дає хрупака. Лапи откинув. Вже вон обув сушим, стираю обув. Мы как раз, знаешь что, А, по физике сушу изучаем, обувь. как учномовец работает. угу. Тут я вижу, схема есть немножко похожая. Сейчас. Угу. Вот, например, вот это две колонки, которые вот тут. Мгм. Короче, там что-то этот, мне надо разобрать вот это и увидеть сам механизм. И, А короче, ты уверена, что тебе это- надо полностью... А зачем ты ее Да. будешь полностью? Сзади вот здесь запаяла и все. Нет, тут Спой- надо внутрь запаять. Для этого надо разобрать. Смотри, вот этот бабочный молот, ссылки идут сюда. Может оно тебе тут свет под- включить? А тут оно работает в самом пульте. Есть такие две маленькие штучки, Мгм. которые, если я не ошибаюсь, лучше, по-моему, работают. Типа оно вот так все проходит. Здесь плюс и здесь плюс. Ага. Ага, Смотри, это чтобы сам не механизм. замкнул. Мгм. Самый большой. Честно, вообще дупло не отбиваю. Ну, делай. Ну, это физика чуть-чуть помогла. Угу.